По-моему, мало кто из птиц, встречающихся в наших краях, так напоминает своими повадками вероятных предков птиц, динозавров-манирапторов, как дрозд-рябинник, ну, разве что серая цапля. Дрозды-рябинники стали появляться в городах не так давно, но уже успели стать частью орнитологического пейзажа городов, особенно зимнего и весеннего. Когда-то они были перелетными, летом гнездились в лесах, и мало кто их видел. На зиму они улетали куда-нибудь на юг Европы. А потом дрозды-рябинники стали оставаться в городах и вокруг них на зиму, и здесь же гнездиться. Это пока единственный вид дроздов, зимующий на Среднем Урале. В богатые рябиные годы эти дрозды огромными стаями кочуют сначала по лесным рябинникам, а затем, по мере того, как рябина заканчивается, переселяются в поселки, пригородные сады, городские парки, где питаются уже не только рябиной, но плодами ягодной яблони. Большинство дроздов зимой держатся в стаях, но встречаются и рябинники-единоличники или социофобы, которые находят богатое плодами дерево и держатся рядом до полного исчезновения на нем плодов. Если зима теплая, весна ранняя, рябинники начинают создавать семьи и откладывать яйца уже в апреле. Но массово мы наблюдаем гнезда и слетков в мае-июне. Поскольку рябинники становятся синантропными птицами, живут рядом с человеком, то, как и большие синицы или белые трясогузки, они стали очень креативно подходить к выбору места для гнезда. Например, в Питере недавно нашли гнездо рябинника в нише надгробия на Никольском кладбище. Гнезда рябинников находили на фонарных столбах, в нише старой кирпичной стены заброшенной электростанции, в пластиковой кормушке. В городах чаще всего рябинники устраивают свои гнезда на дереве, в развилке, на боковой ветви, в полудуплах. Гнездятся рябинники чаще всего колониями. Это выгодно, потому что жизнь в большом коллективе помогает защитить потомство от хищников, прежде всего ворон. Больше всего шуму, конечно, от дроздов-рябинников. Они бесконечно издают такие квакающие звуки. Это у них брачный сезон в самом разгаре. Летают друг за другом. Ворон гоняют, видела сегодня. Хотя гнезд у них еще к строительству гнезд, наверное, только-только приступают. Или еще даже не приступили. Но ворон превентивно гоняют. Строит гнездо самка, самец только помогает, сопровождает в полетах за материалом для гнезда и временами морально поддерживает своим пением. Насиживает яйца тоже рябинница. Время от времени улетает, чтобы перекусить. Инкубация одного яйца длится 11-14 дней. Вот так забавно выглядят птенцы рябинника, маленькие динозаврики. Когда я впервые увидела, как рябинник вылетает из гнезда с какой-то белой гусеницей в клюве, я не могла понять, что это такое, ведь он должен приносить пищу птенцам, а не уносить ее. Потом я узнала, что самка, находясь в гнезде, съедает или уносит из гнезда фекальные капсулы птенцов в возрасте до 6-7 дней.
гнезде они сидят 14-16 дней, но могут выскочить и раньше, если их потревожит, или выпасть. Самая главная опасность для таких малышей – в многолюдном городе на них могут попросту наступить, могут содрать кошки, собаки. Люди часто берутся за спасение таких птах, не зная толком, как с ними обращаться. Специалисты говорят, что в таких ситуациях лучший выход – посадить печугу в любое гнездо с птенцами-рябинниками, а если такой возможности нет, все гнезда высоко, пересадить с опасного места куда-то в кустик поближе к родному гнезду, в надежде, что родители его все же обнаружат и докормят, особенно если он будет громко пищать. В это время часто можно видеть рябинников, активно добывающих дождевых червей для своего потомства. Иногда у них в клюве оказывается целый клубок извивающихся червяков. Еще в течение месяца родители докармливают слетков вне гнезда, а слетки пытаются учиться находить корм самостоятельно. Почему же птенцы становятся слетками, покидают гнездо, хотя еще не могут кормиться самостоятельно и не умеют летать? Дело в том, что это повышает выживаемость. Хищник может найти гнездо и погубить всех птенцов разом, а когда слетки рассредотачиваются по веткам или по кустам, или в траве, даже при нападении хищника хоть кто-то из них да выживет. Способными перепархивать и взлетать на деревья слетки становятся примерно через неделю после вылета из гнезд. Если говорить о слетках, то их точно спасать не стоит, разве что пересадить в траву, если малыш оказался на оживленной тропе. Если рябинники рано загнездились, то к сезону созревания ягод подрастает первый, а то и второй выводок. Тогда на рябинников начинают жаловаться садоводы. Птицы налетают стаями, клюют клубнику, вишню, виноград, малину. Садоводы ставят пугало, но это не помогает. Рябинники не боятся ни кошек, ни воспроизведения криков хищников, если оно повторяется. Единственное, что можно посоветовать садоводам, пользоваться укрывным материалом, которым накрывают и заматывают кусты, чтобы птицы просто не могли дотянуться до ягод. К сожалению, есть и те, кто разоряет гнезда и даже стреляет в птиц, тем более считается, что у рябинников вкусное мясо. Когда земля начинает освобождаться от снега, рябинников можно видеть на проталинах, уже тогда они начинают добывать своих любимых червей. Весной из-под снега показываются упавшие или уроненные самими дроздами зимой яблочки, и рябинники продолжают их подъедать. Кроме червей, рябинники едят всевозможных наземных насекомых, пауков, многоножек, моллюсков, а к осени переходят в основном на ягоды, однако, когда они малодоступны, проявляют большую изобретательность. Сотрудники одного заповедника видели, как после сильных снегопадов рябинник внимательно осматривал снежную гладь, искал торчащие черенки ранеток и откапывал их из снега. Один сибирский фотограф зафиксировал удивительные кадры рыбалки рябинника. Этой зимой я часто наблюдаю дроздов-рябинников стаями возле незамерзающей реки. Они спускаются к самой воде и, вероятно, находят там себе какое-то пропитание – личинки ручейников, жуков, стрекоз, прибрежных рачков. Деление птиц на вредных и полезных – это прошлый век. Весной рябинник питается насекомыми, многие из которых могут нанести вред сельхозкультурам или зеленым насаждениям, а осенью начинают кормиться культурными ягодами или фруктами.
и приносят в этот сезон вред садоводам. Но как подсчитать баланс вреда и пользы? Вот еще полезное свойство рябинника. Без обработки семян рябины желудочным соком дроздов резко снижается всхожесть семян. То есть чем меньше дроздов, тем меньше рябины. Не говоря уже о том, что нельзя измерять все только пользой или вредом для человека. Homo sapiens не пуп земли. И в конце концов эти птицы пусть не особенно благозвучно поют, зато некрасивы. А разве удовольствие наблюдать за ними – это не польза?